Значит, я объясняю, что здесь есть, да, и на что вам обратить внимание. Значит, первое, значит, смотрим сюда, и здесь есть ситуация о том, как сделать QR-код. Ну, по-моему, мы это с Альфией с вами прошли, да, то есть, но если кто-то в школу или где-то, значит, установите себе эту программу, здесь мы изучать и так далее, да, про QR-коды. Дальше, значит, вот первое элементы страницы это стратегические документы страновые. Понятно, да? То есть, как бы, значит, здесь постановление, так далее. Вот этот мы делали комплекс с рядом школ по стандартам. Кстати, на него обратите внимание, потому что, в принципе, можно много чего выиграть и так далее. То есть мы такую типа консультации сделаем в этом смысле, наверное, может быть, в рабочем режиме, у кого интересуют стандарты, так Альфия и Аня могут рассказать, потому что многие школы повысили свой уровень безопасности. То есть мы действительно получили постановление правительства о том, как должно быть устроена безопасная образовательная среда в школах. И вы можете на это тоже обращать внимание. Потому что, в принципе, еще один цикл, который я хочу сделать, ну, извини, что биом хочет, в этом смысле я в данном случае не Володя, вот, наверное, как правильно сказать, что мы хотим сделать, да, это создать из учителей естественно-научного цикла, плюс, может быть, тех врачей, ну вот, сестер, которые там, или врачей этих в школах, советников по экологической безопасности в школах. Мне кажется, это было бы очень интересно. Мы тоже постараемся сделать специальные пособия, подумаем, как это, но это отдельный, то есть как бы СКАУ, то есть мы тоже сертифицируем, создадим систему. Пока вот зеленые навыки. Но зеленые, смотрите, помните, Альфия говорила про зеленые навыки, что они как бы двух типов, да, то есть как бы с одной стороны это мировоззренческие навыки, связанные с экологическим сознанием, да, то есть как бы его формированием. Поэтому это такие мировоззренческие вещи, которые мы прошиваем, ну, в любой области, да, и поэтому мы не хотим выделять отдельную тематику, например, для молодых там этих ребят зеленые навыки, потому что навык он должен быть внутри каждой тематики, да, то есть как бы там навык, ну, наверное, не в навыке там вряд ли назовешь изучение звездного неба этим навыком, хотя тоже это скорее, то есть у нас будет одна часть, вот, естественно, научная картина мира формирования, а другая прикладные навыки, значит, организации безопасной среды вокруг себя, да, и невреждение вот климату в целом, например, да, или там организация нормальной здоровой среды в школе. Так вот, нормативка для того, чтобы организовывать нормальную здоровую среду вокруг себя и в школе, вот здесь лежит. Понятно, да? Здесь это стандарты. И обратите внимание, где-то у меня был здесь Санпин, то есть, как бы, в принципе, мы даже внесли ряд этих элементов Санпины, но они здесь есть. То есть, как бы, мы очень рекомендуем через вот этот QR-код, вы также попадете на наш сайт. Сразу он здесь и будет и так далее. Помните, я вчера его показывал, Safe.edu.kg, то есть у нас два сейчас любимых, ну, вернее, больше сайтов, но два вот вам, которые неплохо работают. Я пока не знаю, как это все мы объединим в единую систему, поэтому у меня работает портал Биома с его библиотекой, и у меня работает портал Safe.edu, Safe.edu.kg, да, то есть, как бы, который мы сейчас заполняем, потому что он, ну, как-то актуально туда ходит. И там есть материал и для учеников, и для учителей. И вот через эти ссылки вы туда можете тоже перейти. Понятно, да? То есть, ну и отсюда мы посмотрим. Хорошо. Теперь второе. Значит, на что я дальше еще обращаю внимание? Значит, вот на те ресурсы, которые здесь уже у нас есть. Вот смотрите, Аня сегодня сказала очень четко о том, что нам нужны уроки вот для 5-7 класса, например, усиление уроков по поведению в ЧС и предотвращению ЧС. Смотрите, есть специальные пособия. Вот их я советую прям сразу же закачать. Они есть и здесь через код, а здесь, ну, в смысле, здесь через QR-код, а там через ссылку. Значит, это и у нас на Биоме. Значит, разработаны, верифицированы два пособия изумительных по как вести себя в чрезвычайных ситуациях. Поэтому эти упражнения вполне возьмите и поставьте его себе в тренинг. Потому что методическую часть я с вами, то есть мы с вами не игрались, ну вот попытались там, но
из-за времени. То есть я говорю, вот оно здесь лежит, мы уже отрабатываем. Потому что отдельно это пособие, это 4 дня тренинга. Но вы берете сами, смотрите, пролистываете, говорите, вот эти упражнения возьму себе, например, в такую-то тематику, там человек, антропосистема, сейчас мы до этого идем. Понятно, да? Вот. Точно так же, вот смотрите, вот этот весь пакет, он, значит, вот здесь пособие по безопасности, вот здесь уже разработан, везде здесь уже разработаны уроки, элементы которых вы можете использовать, и мы рекомендуем в своем тренинге сейчас, да, поэтому мы говорим, просто полистайте, зайдите и посмотрите. Значит, уроки безопасности верифицированные, там есть и по чрезвычайным ситуациям, и по климату, и по всем вещам, значит, коллеги, его надо привести хотя бы 1 или 2 экземпляра, чтобы той группе, которая занималась интеграцией, ну, вот как бы просто еще в реальности их это, да, то есть завтра, где Альфия? Ну, или тогда, Миша, или тогда на тебе, да, Улан. В общем, завтра привести, чтобы в группе было еще, ну, электронно, но листать и смотреть тоже неплохо. По крайней мере, то, что наше сделано, какую-то библиотечку привести, чтобы они здесь работали. Понятно, да? После обеда. Я думаю, это хуже не будет. Значит, вот это пособие. Значит, вот. Теперь, вот она, эта климатическая шкатулка. Вот она здесь есть в электронном виде. Так, коллеги, вот она в реальности, значит, смотрите, на что это похоже, да, то есть, но она, вот она есть в электронном виде, поэтому ей удобно и хорошо пользоваться. Коллеги, понятно, да? Так, значит, по ходу смотрим, перелистываем дальше. Значит, здесь есть пособие для учителей. Очень советую его скачать по разработке ЧС. Это элементы тренинга, прям вот здесь отработанные модули. Прям возьмите себе и повышение квалификации, потому что работа с чрезвычайными ситуациями — это однозначно зеленые навыки. Понятно, да? То есть как бы вот это просто устойчивое развитие, климат и чрезвычайные ситуации — это то, на что, ну то есть бережливое отношение к миру, да, это то, что мы как раз показывали в зеленые навыки. Это было в презентации Альфии. Завтра мы еще, но я еще шлифану это, да, то есть я специально оставил. И я здесь покажу про эти зеленые навыки столько, что вот, закачаешься. Так, ладно, значит, вот это еще замечательно. Если вы биолог, пожалуйста, обратите на вот эту книжку внимание. Это пособие Эмилия Джапаровича, ну вот, растительные животные сообщества Кыргызстана. Это круто, да, то есть вот это вот, значит, здесь все, что надо знать про киргизские сообщества, и вот наши ролики с этими экосистемами, да, то есть или с барсами и так далее, они как раз, можно их связать прекрасно с этим пособием. Детям на этом основании давать просто изучать экосистемы, ну замечательно, просто распечатываете, ну там QR-кодом пособие и даете доклады по экосистемам, плюс наши эти ролики. Это очень хорошо, ну то есть тут ваша фантазия может быть, это тоже зеленый навык, сохранение экосистем, зеленый навык. Дальше, помните, я вчера говорил про энергию, да, то есть как бы одна сохранение энергии, вот это все пособие направлено на сохранение энергии. Значит, коллеги, значит, энергия, окружающая среда. Здесь мне очень нравятся уроки, то есть там можно делать расчеты энергии. Коллеги, это очень важно, и там показано, как бережливо все сохранять. Понятно, да? То есть вот этот вот, возьмите его. И, кстати, сейчас шпаровцы переписали новую, мы с ними договорились, что мы вот эту мы, наверное, переиздадим. Так что это будет хорошо, вот вы получите. Просто мне время надо на русском, на киргизском, то есть... Да, мы хотим, там климат мы свежий хотим сделать, и экосистем там нет. Экосистема и климат, да. Ну, климат там есть, но он да. Да, там же мы хотим современные данные обновить, вот то, что это дело. Коллеги, хорошо, значит, вот этот климат тоже использовать, но я вас обращаю внимание вот на эти 2 книжки. То есть здесь, если про климат писать, то вот это хорошо, вот это изменение климата, но она будет у нас в новом виде. Но вот эти потрясающие работы, одна мы делали с Эмиль Джапарычем, не смотрите, что 15-й год, ничего там не изменилось по принципу, может быть, какие-то цифры там поменялись, но только не в лучшую сторону. Вот поверьте мне, все, тренды все сохранились, да? То есть как бы вот этот вот по экологической безопасности, то есть как бы для ваших уроков очень важен это поддержание экологической безопасности Кыргызстана. Вот тогда обратите на нее внимание. Вот эта вот работа, там прям расписано, как это все должно быть. Значит, вот эти уроки безопасности, вот так они выглядят на киргизском языке, но вот это мы переиздали их на русском, на киргизском еще не успели. Вот это русский вариант, это киргизский вариант.
Посмотрите, то есть как бы, но не отдаю. Все здесь и русский, и киргизский есть в электронном виде, просто чтобы вы посмотрели, чтобы у вас было вот это ощущение книги. Когда есть ощущение книги, то хорошо. Вот он стандарт, про который мы говорим. Вот этот, шпары, вот это вот. С этим разобрались, ну кто знаком, кто не знаком, значит, понятно, да? И еще одна очень важная работа, это по экологической безопасности. Альфия очень любит зеленые навыки, это бытовая экология, то есть когда ты используешь, здесь есть и упражнения и так далее. Понятно, да? Значит, теперь, где брать упражнения? Упражнения, там тоже упражнения, уроки, но выдирать, просто сказать, вот это таким упражнением, таким, я очень рекомендую обратить внимание на вот эту школу устойчивого развития. Это просто набор, ну не просто там и концептуально и так далее, но там есть просто набор упражнений и прекрасных элементов для урока. Как его сделать? Вот для этого ввода, да, вот у нас там 3 фазы, например, ну 3 или 4, кто выделяет, да, то есть как бы проблематизация, там основная часть и рефлексия, да, то есть как бы вот как раз для того, чтобы вот это кейсы как бы разобрать, вот школа устойчивого развития, и вот я вторую показываю, это в мастерской предметы экологии. Мы специально, они немножко, ну как бы не бойтесь времен, никакие там только могут меняться цифры. Цифры мы даем в новом обновлении, да, то есть, но принципы, нам же для тренинга нужны принципы организации. Вот здесь это принципы организации. И еще я прошу обратить внимание на вот эти пособия, то есть один вот этот вот прекрасное юнговское пособие, которое вот здесь сделано, и прекрасная школьная зеленая страна. Вот эти пособия, которые вам просто помогут этот тренинг, то есть, во-первых, вам надо сделать обязательно сессию по этим же пособиям, да, то есть, как бы, но они помогут вам обустроить тренинг. Коллеги, понятно, да, то есть, как бы, вот это то, что я хотел показать. Ну и чудесные бюллетени, вот, пожалуйста, тоже можно их посмотреть, кто не видел, да, то есть, как бы, по этим тематикам. То есть, как бы, у нас специальный есть вестник по устойчивому развитию. Это здесь есть 3 разработанных урока по устойчивому развитию, по климату 2 урока, по-моему, ну и так далее. Понятно, да, то есть, внутри тех или иных ситуаций есть еще и уроки, которые вы можете использовать. Коллеги, с информационным пакетом ясно? Хорошо. В школьной зеленой стране есть упражнения и вот о том, как организовать деятельность на участке, о том, как вам организовать лабораторию на своем участке, как этим стать. Да. Значит, давайте я вам просто покажу, как организован про что там есть и организован. Может, 1-2 ролика посмотрим, да, там 2-3-минутные. Посмотрим сейчас это. Значит, мы сделали, что подбор вот этих материалов по этим образовательным линиям. Коллеги, понятно, да? Только до этого мы еще сделали как некоторую такую вводную часть, когнитивную, которая вообще для всего курса естествознания. То есть некоторый набор таких, ну, может быть, не методических, а именно содержательных частей, потому что методическая часть у нас отдельно, живет она внизу, а именно содержательных частей, из чего складывается курс естествознания. Вообще, в принципе, понимаете, да? Значит, смотрите, значит, что мы хотим сказать. Есть набор базовых идей. Вот мы хотим, как принцип, который организован. То есть, как бы, естествознание строится на определенных базовых идеях, что там мир устроен таким-то образом, там Вселенная расширяется, она там безгранична, например, да, то есть, как бы, что вот вы видели вот вчера Кукургизак, да, когда, что 17 типов взаимодействия, 4 силы, да, то есть базовые, да, ну, это, вернее, 4 типа взаимодействия, 17 вот этих вот океанов, которые порождают частицы и поля, да, то есть как бы вот этот вот набор как бы констант, который все поражает. То есть на каких идеях, значит, что эволюция есть, что сверхвещей нет, да, что мир познаваем. То есть наука предполагает именно это, ну в каких-то границах. Вот это значит набор. И это те ориентиры, которые вы для себя делаете. И мы говорим о том, что базовые идеи позволяют успешно ориентироваться и вас. То есть вы можете, в этом смысле, я как раз мостик делаю с шаталовскими опорными сигналами, то есть базовые идеи могут быть теми столпами опор, да, то есть которые вам сформируют вот это все, ну как бы каркас для, естественно, научного мировоззрения. Понятно, да? То есть это просто мы предлагаем посмотреть. И вот про эти базовые идеи открой, пожалуйста, Миш. Это разработка, наши коллеги делали, они к нам приезжали, кстати, еще
когда мы вот как раз с коллегами разрабатывали этот, ну вот, интегральный стандарт, помните, да, то есть они делали новую школу, да, подожди, вот, посмотрите, пожалуйста, персональные модели образования используют цифровых платформ, и вот в рамках этого, значит, в рамках, вот это очень интересное пособие, но именно для методистов, да, то есть как бы сделать, то есть как бы они говорят, что все равно учитель должен давать, несмотря на то, что ребенок там работает на цифровой платформе, или вообще даже, или сама цифровая платформа, должны выдать вот этот механизм, ну как бы, может быть не механизм, а кристаллизацию вот этих вот базовых идей. Понимаете, да? Пойдем чуть выше. Посмотрите, как вот они говорят, вот они, вот это на предмете биология, обратите внимание, откроете, да, и сами разберетесь. Вот они говорят, какие идеи, где, как развивается, в каком классе. Вот эта схема для группы, которая будет интегрировать вопросы естествознания, я считаю, идеально. Понятно, да? То есть как бы только думать. То есть мы здесь положим, ну здесь биология взяли, а там мы будем класть. Это удивительно, именно с методической точки зрения, одна из самых лучших разработок, которые я за последнее время видел. И в принципе, кстати, если нам понадобится, Гулина Нурматовна, Пашу, ну вот этих вот коллег, которые это делали, а это самые ведущие специалисты российские, мы можем их тоже привлечь. Мы знакомы, потому что это их институт повышения квалификации. Вот с этими. И это Сколково и как его зовут, господи, скажите, Сбербанк. Ну, не слабо, да, то есть Сбербанк делал новую реформу в образовании вместе со Сколково, и вот эти вот специалисты это делали. То есть посмотрите, да, я не буду сейчас останавливаться, мне важен принцип, что элемент идей вы интегрируете в предмет, то есть как бы и как это разворачивается. Посмотрите, хорошо на это? Вот на эту таблицу, дальше чуть, Миш, покажи еще одну табличку, это вот она к этой относится. Просто знать, почему я это вынес, как в этом. И потом ребенку вы выстраиваете эту индивидуальную траекторию, но это уже, не знаю, доживем до этого нет, мне хотя бы, чтобы мы синтегрировали какие-то вещи. До индивидуальной траектории это, наверное, следующий цикл нашей жизни. Вот теперь так, вот концептуальные основы естествознания. Ну и, конечно, мы здесь положили Эмиль Джапаровича Шукурова, мы положили очень множество вещей, которые связаны с значит, концептуальными вещами, так что заходите, смотрите это и лекции, и видео, и фильмы. Но я хочу вам обратить внимание на вот это РХТУ, да, то есть как бы цели устойчивого развития и планетарные границы. Вы помните, Аня сегодня нам показывала про планетарные границы. Вот, значит, сама Наталья Павловна, да, то есть как бы Тарасова, да, то есть как бы она член-корреспондент и один из самых ведущих экспертов по зеленым навыкам, зеленой экономике и зеленой химии. Я очень рекомендую послушать ее лекции. И просто на нее обратите внимание. Хорошо. Ну, Эмиль Джапарович вы уже знаете. Наталья Павловна мне читала тоже лекции. Мы знакомы лично, это чудо. Вот поверьте мне, все, что она говорит, это как будто бы ты совершенно по-другому напитываешься этим знанием о мире. То есть, смотрите, сейчас я хочу поделиться с вами вот этим мировым парусом. Понимаете, да? То есть, как бы, вот, что парусом мировых... Снимайте. То есть они уже ее увидели, она рассказывает, это интересно, это лекция. Но там еще есть рядышком ее выступление в виде статьи. Так что кто любит читать, читайте, кто любит вот здесь, где-то я это клал. Вот. В общем, вот в этом месте оно там живет. Хорошо, коллеги? Вот, значит, почему положил про сетевой мир? Потому что... вот это, здесь оно, наверное. Ну, где-то, в общем, в этом районе, потому что это есть и выступление, есть у нее статьи, но даже если что-то я пропустил, вы уже понимаете, что берем Тарасову, набираем планетарные границы, у вас вылазит интернет только одно и то же. Понятно, да? То есть, как бы, тут, в принципе, коллеги, вот это очень важный момент, который я тоже своих студентов учу всегда, потому что, ну, может быть, я что-то пропустил, да, то есть, как бы, что-то это. Не ленитесь пользоваться глобальным этим, то есть ресурсом, да? Так, значит, теперь вот на это еще хочу обратить внимание, да, то есть, как бы, значит, Джереми Ривкин, значит, он один из тех, кто писал выходы из вот этого кризисной ситуации, то есть, как бы, посмотрите, пожалуйста, эмпатическая цивилизация – это экологически сообразная цивилизация. Они говорят, что если ты формируешь эмпатию, а это важно для… То есть нам же надо выход. Не так много кто нам предлагает выходы, потому что
не выбрасывать там и перепотреблять, это другое. Как перестроить себя? Помните, Лариса Юрьевна говорила про Аурелия Печеи, что надо перестраивать человеческие качества. Вот как раз Ривкин нам показывает, как эти человеческие качества и эмпатическое целевое, то есть это один из самых ведущих. Смотрите, мы вам подобрали наряду с нашими интеллектуалами, да, то есть которые, несомненно, тоже интеллектуалы, ведущих мировых интеллектуалов. Поверьте мне, что это, то есть как бы отнеситесь к этим 100 страницам, да, то есть которые мы в течение года делали, не как к спаму и информации из Фейсбука. Это совсем другое. Мы подбирали практически, к сожалению, я не могу идти с зоной вот каждую смотреть и рассказать, но вы видите, с какой степенью знания я к этому подхожу. Я знаю, где вот Павлова, в смысле это Тарасова, где Ривкин, где кто, где Шукуров, где кто лежит. Понимаете, да? То есть поэтому, ну, где-то будут вопросы, поговорим там, обсудим и так далее, да, просто сейчас, но на него надо обратить внимание. Вот это чудо из чудес, и она скачивается, вот это я хочу, чтобы вы увидели. Они сделали энциклопедию быстрых знаний. Не знаю, кто-то с этим знаком ресурсом или нет? Я думаю, что нет. Я думаю, что я все тут это в первый раз, в первый класс. Коллеги, посмотрите, сделали по всем этим, сделали 24 книги, энциклопедия быстрых знаний, то есть это лучше, чем словари, это образовательные материалы современного типа. Я вам нашел ссылку, скачивающуюся, ну вот понятно, биология, география. Берете, скачиваете, смотрите, забираете. Угу. Нежный подарок. Вот, так что то, что это вот можно было сделать. Давайте дальше. То есть я специально написал. И, конечно, я хочу, чтобы вы обратили внимание, что я вам уже про это говорил, что главная цель, как говорит ЮНЕСКО, это достижение устойчивого развития, да, для науки, ну и, соответственно, для образования. Да. Поэтому все, что бы вы ни делали, когда вы говорите, что это для устойчивого развития, это будет благословено и небесами, и ООН. Что в этом смысле немало в нашей жизни. Но здесь про вот всякое по поводу... Посмотрите, вот это очень интересно. То есть, если там был аргумент, ну, скажем так, личностный, да, то есть или качество, то здесь экономический аргумент. Она была директором ГЭФа, а это 1/3 мирового бюджета на экологические нужды. Мы с ней знакомы, да, то есть как бы тоже очень приличная, умная женщина, да, то есть как бы. Вот это вообще очень важный момент. Я вам предлагаю подписаться на все эти каналы, вот тупо на все. Извините, пожалуйста, но это лучше, я много на чего подписан. Мы выбрали лучшее с того, что это я и мои коллеги, да, то есть как бы, но я почему здесь якобы, потому что моя ответственность, она жесткая, да, то есть как бы это каналы, которые позволяют быть на острие науки. Но это же круто, то есть тебе приходит, то есть я подписан, например, на эти, я почему говорю вам, потому что я на них подписан, и в течение там, то есть как бы, ну да, какая-то часть, но это русскоязычная, у меня еще английский приходит, то есть ты постоянно находишься в тренде мировой науки, ну естествознания, ну это же круто. То ты узнаешь, что там у лягушки можно голову на ухо пересадить, то еще что-нибудь, то открыли где-то там. Ну, то есть это интересно. Поэтому я считаю, что очень важно для повышения квалификации, и это прям сделать специальную сессию, как быть в курсе того, что происходит в мире науки. Правда же это классно? И для нашего уважаемого РИППК, и для уважаемых ваших тренеров, это, ну вот в смысле будущих учителей, вот эта сессия должна быть важной. Понятно, да? То есть, и это все пропедевтика, мы еще к содержательной линии не подошли. Понятно, коллеги, да? Значит, мы находимся вот в зоне новостей науки. Подпишитесь на все. Во-первых, потыкайте, посмотрите, но это классно. Это удивительно. Там у них у всех есть обязательно расшифрованные тексты, просто потрясающие. Я русскоязычный выбирал. Значит, и еще у них YouTube-канал, ты можешь смотреть самых знаменитых всех, это чудо. Значит, следующее, мы уже были там, да, то есть пойдем, значит, миропознание, вот он, Саган весь пошел. Да, там понятно, коллеги, вопросов уже нет, все же понятно. Значит, я положил здесь очень много Сагана. Вот этот мини-макси набор знаний, про который мы говорили, это всенаука, и там с этими, поэтому тоже, пожалуйста, смотрим, отрабатываем. Просто мне сейчас как бы это как раз показать. Давай дальше. Очень много про космические системы. Да, мы много чего говорим. Вот это да. Подложи, то есть про космические системы много. Поднимай, Мишенька. Давайте про жизнь пойдем, да. То есть про космос я рассказывал, я вам показывал о многих. Вы уже уловили, да, что здесь. Вот, мы не успели с вами разобрать огромное количество с теорией эволюции. Изумительные фильмы BBC, просто, ну пользуйтесь, пожалуйста, этим. Это правда хорошо. Все, что современная эволюция. Коллеги,
один тезис только, что одна из последних вот эволюционных разработок связана с тем, что вот Земля появилась 4,5 миллиарда лет назад. Ну, как бы не в теории креации, конечно. И сейчас прилично говорить, что жизнь зародилась 3,8 миллиарда лет назад. Вы представляете, то есть практически с появлением Земли жизнь зародилась. И поэтому она все время трансформировала планету. Доказательства вот в этой части. Понятно, да? То есть посмотрите, и это очень интересно. Меня просто это поразило. Отдельная подборка по поводу этой, как ее зовут, Луки. Да, то есть как бы вот последний наш общий предок, это очень интересно. Значит, биоразнообразие. Единственное, что, коллеги, значит, вот все, что Аня рассказывала, зачем экосистемы, что такое биоразнообразие, вы видите, да, все с названиями, коллеги, видите, это не просто ссылка, а здесь вы можете, ну, как бы разобраться. Единственное, что где-то русский, английский я не переводил, потому что они какое слово? Кликабельные. Вот как она есть, так и есть. Значит, поднимай. Мне хочется, чтобы вы обратили внимание, что, во-первых, вот на эту книгу, ну просто она меня поразила. Это последние разработки по экосистемам. Миш, ткни на нее. Посмотрите, как она сделана. Вот эту книгу я бы себе, честно говоря, хотел, но даже в живом виде. Вот, потому что очень, посмотрите, как классно. То есть они показали, давай дальше. То есть вот в таком вот виде, да, то есть про экосистемы я бы вот с нее взял и просто бы сделал себе урок по экосистемам, потому что даже можно с этими же картинками, ну, только картинки давай. То есть это очень добротное, современное представление для детей, да, вот без этих всех наших наворотов. Да, то есть как устроены биомы, что такое зоны, что такое экосистемы. Ну, ребят, это, ну, видите, биоценоз, популяция особей, то есть как бы все базовые понятия в очень такой комиксовой форме мне нравится. То есть я считаю, что это удобно, и сама девочка совсем не дура, очень даже, ну вот. И там как раз вот этот вопрос, единственное, знаете, где отличие? Они не рассматривают экосистемные функции. Они все-таки говорят, то есть они больше про экосистему смотрят, как я вот говорил про систему. Как ты выберешь, так и будет система. Понимаете, да? То есть, но очень важно вот эти вот подходы. Уловили, да? Чуть, Миша, еще 2 картинки покажи, пойдем дальше. Ну, правда, хорошо. Вот все, что даю, вот, ну, посмотрите, вот вы же уже видите, и вы понимаете, что вот это вот для 5 класса вот этот ресурс, который вполне можно положить. Коллеги, понимаете, их не так много, на самом деле, даже во всем мире. Берите, доступ есть, да, то есть как бы это большая маленькая планета. Игнатовский. Вы можете с ней интервью даже на Ютубе посмотрите, Игнатовский набрать. Она там переведенная, по-моему, есть. Вот я иногда уже не помню, на английском я смотрел, на русском, но Вот. Значит, дети наука тоже очень советую посмотреть. Коллеги, пожалуйста, ткни вот сюда, вот тут ничего не могу сделать в свои 3 минуты, потому что это курс, который я вам советую просто забрать рядом с Альфией. Вот он, курс естествознания, элементы которого я положил сюда. Ну, как получилось так, я не списывал у них. Да, то есть, как бы, но мы, ну, как бы думали, ребята, очень хорошо сделанные 12-10-минутные ролики, которые соответствуют нашим этим. Ну, просто, да много кто ведет. Человек 12, наверное. Очень хороший, изумительный курс естествознания. Несмотря на, смотрите, это курс, но это сделано для, то, что у них даже примитивно, мы с Мариной Юрьевной уже проанализировали, и мы вам говорим, не бойтесь, что это 10-11 класс, оно сделано для дебилов-гуманитариев, извините, поэтому в этом смысле для 5 пойдет. Ну, это шутка. Мы просто посмеялись, что оно, кстати, немножко заниженным уровнем, таком, знаете, ля-ля-ля, па-ля-ля, но, вот, ну, я не знаю, ну видите, уловили, да, то есть, как бы, хорошо. Можно самим аналогично делать, можно детям показывать. Ну, не знаю, как вот, тут уже как душа ляжет. Я бы сочетал этот курс с Альфией и был бы рад, да, то есть в онлайн каком-то режиме, и вообще ставил бы им то Альфию, то их, а потом бы только спрашивал. И был бы счастлив. Ну, это так тоже можно делать, а почему нет? Естествознание, YouTube, и я бы сразу воспроизвел и подписался бы на этот канал, потому что он бы приходил и так далее. Ну, вот это вот я хотел, вот я, кстати, вытащил вам специально, подожди, вот это те лекции, которые мы вытащили, ну, более-менее, просто чтобы вас это обратить. Понятно, да? То есть, как бы это, ну, там весь курс можно смотреть, но это то, что вот на что
я хотел обратить внимание. Понятно, да? То есть как бы это просто вытащены. Ну и также про животных. Вернадского оставили, потому что это вы можете завершить вот все, что вы делаете по естествознанию, можете вот этим вот контекстом завершить, как оно все устроено. Пойдем дальше. Я думаю, что этот... Очаги биоразнообразия я вам уже отправил. Это вот жизнь после человека. Здесь очень много, ну, как бы интересного, да, то есть это про Землю. Давай дальше. Я хочу на одном феномене остановиться, который мало кто понимает. Давай еще сюда. Ну, вернее, наоборот, вы как раз хорошо понимаете. Вот, коллеги, вот давайте, смотрите, детей надо завлечь. Давай про осьминога. Смотрите, детей надо завлечь. И я вам подобрал, значит, очень интересный элемент. Вот мы вместе это сидели, да, то есть как бы вот такие видео, там 4, 5, 10, там 12 минут, ну максимум 12 минут, где конкретный человек идет и, например, он там пинает дикобраза, тот на него нападает, дети, всем интересно, или он идет себя давать кусать сальпуги, или облизывает скалопендру. Ну, это то, что, по-моему, всем в 5 классе надо, очень хочется. Вот понимаете, да, то есть как бы, вот, ну, посмотрите, нет, а посмотрите, какое качество съемки, какая красота. Ты хочешь вот оказаться, понимаете, да, то есть вот там внутри этой, как бы, информационной ситуации. То есть я просто вам хотел показать, что мы сделали чуть дальше. То есть мы сделали, вот он идет и ищет реального осьминога, но мы никогда в жизни с вами этих осьминогов-то не видели. Мы, понимаете, да, то есть, да, вот, пожалуйста, да, Галатурия. Морской огурец, да, то есть как бы вот оно этот, в банках только жили, да, а мы знаем только в банках или на дурацких картинках, да, а вот когда вот так смотришь, то ужасно интересно. И здесь очень хороший, веселый, нормальный текст, он там парень, ну молодой, да, там копается в этих заливах и что-то вот там вытаскивает. Это интересно, смотрите это на уроках биологии. Подобрали 20 там лучших симбиозов. Миш, коллеги, понятно, да, принцип вот слизняка такого, это удивительно. Как живет сервал, какой котик барханный самый лучший, где кто закапывается и так далее. То есть вот, я хочу, чтобы вот через это дети имеют интерес. А дальше мы задаем вопросы к этому. Да, то есть на этапе вызова мы посмотрели этот фильм, дальше задаем вопросы, но они ли дома посмотрели, а потом обсуждаем, можно ли на него наступить или нельзя. Вот я что хочу показать, что это очень интересно, да, то есть, смотрите, он берет и листовому муравью дает себя укусить, но это все хотят увидеть, выживет или нет, понимаете, да, то есть как бы со всеми этими, поэтому, значит, рекомендую очень, ну, смотрите, верблюд этот жует палец, где мы встречаемся с койотом, сервал, то есть, понятно, я хочу, чтобы вы просто обратили внимание на естествознание в другом виде, давай дальше немножко. Чуть-чуть вот это, я просто картинки уже не будем открывать. Вот, значит, вот видишь, 2 раза повторил это Игнатовский, но неважно. Значит, смотрите, вот здесь про цикаду, про тропики. Вот очень интересные передачи, 10 потрясающих симбиозов. Самые удивительные места на Земле. Это то, через что мы предлагаем вам вводить детей вот в этот уровень образования. Обратите на это внимание, совершенно по-другому сделано. Да, вот биологию там за 360 секунд, да, то есть как бы и... еще один только остановочку сделаю и закончим. Это, помните, я вам обещал про фильмы необыкновенные? Вот этот вот обязательно, когда научить человека быть человеком, да, то есть как бы, но человека, для этого надо еще знать свое тело. И я предлагаю обязательно в рамках анатомии просто использовать вот эти французские наработки. То есть один это Осмосис Джонс, если кто-то не видел. Посмотрите, пожалуйста. И в этом смысле, давайте даже отрывок на этом закончим. И второе, это «Жила-была жизнь». Это вот просто, как если ребенок это пройдет, он уже точно будет знать, как у него все устроено, почему это. Видели, да, это? Многие. Ну, то есть это хорошо, это правильно, это, через это можно познавать. Ну и дальше там у меня эволюционные вещи. То есть, что, тогда досмотрите, таких у меня, естественно, по всем 5 нашим этим линиям образовательным, они же, у нас есть вот оно, про зеленые навыки, обратите на это внимание, что это зеленые навыки, и дальше, да, то есть как бы все, что целый пласт, который и для интеграции, и для естествознания, то есть как бы никто не поскупился. А дальше еще идет методический блок, вот он, видишь, ну практикумы, которые Альфия вам покажет. Сейчас быстро пойду и все. Значит, практика, образовательные методические материалы, все, что Шаталов и Марченко сделала подборку лучших ресурсов. Иди вниз.
То есть, как бы, коллеги, ну тут все, что хочешь. И Шаталов, и Амосов, и Аманашвили, и так далее. Вниз. И Айтшулер. То есть, как бы, лучшее, что вы могли, положили мировое, посмотрите. Да, то есть, как бы, ну, именно дискуссии такие, общие, теоретические. И он же говорит, может про каждую рассказать. Коллеги, тогда по памяти скажу. И дальше еще есть лучшие электронные ресурсы. И еще это мы положили, что касается оценивания и навыкам. Ну давайте, может быть, тогда вы посмотрите и про это как бы поговорим, да, то есть как бы. Так что я думаю, что этого, по крайней мере, достаточно того, что это. Сейчас мы вам это пересылаем. Коллеги, спасибо большое.